Самурай. Последнее, что я слышал в своей жизни, был дождь. Он разговаривал со мной, я был уверен. Он, посланник богов, обещал, что дорога моя не будет тяжела, и чтоб я пройду ее достойно. Он шептал свою молитву уходящей душе, и я, как благодарная земля весной, впитывал каждое его слово. О, люди, если вы ищете имя Бога, слушайте дождь. На крыше пагоды тяжелые капли творили ритм. Тонкие быстрые ручейки желобов сливались в единый хор своими переливами и многоголосием. Тяжелые шуршащие шаги дождя проходили всего в метре от моего тела, которое уже не слышало их. Оно лежало, словно аккуратно сложенное кимоно, из которого я вырос. А я стоял с ним рядом и дышал. Дышал свежестью этого мира. Наслаждаясь, я улыбался себе. Тот, кто пришел сюда в момент цветения сакуры, уйдет тогда же, ибо любой путь обращается в кольцо. Итак, я начался заново. Дождь, великий небесный океан, бескрайность, бесконечность твоя непостижима. Твой язык знает лишь небо. О, молния, божественное перо Создателя, никто из живущих не сравнится с тобой в искусстве каллиграфии. Твои иероглифы так четки, стремительны, они живые. Ты несешь живое слово Бога в мир подлунный. Ты — орудие Бога. Не меч, не стрела, а слово, живое слово. Раскаты грома, небесные барабаны, стирали из моей памяти все, чем я жил, все, что я знал до этого момента. И я вдруг осознал себя единым с музыкой неба, единым с этим садом, цветущей сакурой, молнией и громом. Я забыл свое прежнее имя. Да и было ли оно? Фонарь из рисовой бумаги принимает огонь свечи так доверчиво. Он не боится своей смерти. Ведь огонь дарует ему свободу. Я был фонарем, в котором жил свет. Теперь я свет, не имеющий границ. Я есть.